Добрый. Вы откуда? Сибирь. Сибирь. Я из Украины, Кривой Рог. Что? Украина, Кривой Рог. Ну, и слава Богу, хорошо. Что, как вы относитесь к российско-украинской войне? Никак. Ну, я, я понимаю, что вы на ней не участвуете, я имею в виду, что как вы, вот, ну, вы, вам жалко людей, не жалко людей, вы понимаете, почему она началась? Мне жалко и с одной, и с другой стороны людей, Понятно. вот и все. а вы понимаете причины начала этой войны? Что, за политику говорили, что ли? Ну, как бы да, вы понимаете, почему началась российско-украинская война, почему ваши российские солдаты приходят на территорию Украины... И пытаются украинских солдат и захватить uh -huh. города. Uh -huh. А почему украинские солдаты убивают русских солдат? Но если бы русские солдаты не переходили границу Украины, их бы никто не трогал, логично? Uh -huh. А Украина когда стала Украиной? Точно тогда же. А почему они туда пошли? Ну вот я же спрашиваю, вы, а понимаете? Что, вы понимаете А что причины? у вас там на Майдане творилось в 14-м году? А что у вас на Майдане творилось в 93-м? У нас ничего не творилось. Госпереворот. Ну, Ельцина расстреливал из танков ну, парламент. И никто к нам не Ну да, а что вы к нам полезли, когда у нас что-то происходить начало на Майдане? Мы а мы так захотели. А, вот а мы захотели. так захотели. Это Ру... Россия. И что? И теперь вы стали мировыми извоями, потому что вы нарушили все мировые договоренности международные? Конечно, вам все равно придет. Нам? Конечно. А, я понял. Ага. А как вы помните, сколько раз, например, Россия, Россию, там, Украина, Америка и другие страны кормили? Именно Молодой человек, я не знаю, что могу сказать. Как бы вы не хаяли Украину... Ну, все равно вам прийде. Хто ти прийдеш нас? Бубочки мої, тепер стріми будуть в резерві. Тож залітайте на наш канал шабля КР Резерв, щоб не пропустити стріми. Підписуйтесь і тискайте дзвіночок, щоб бути в курсі, коли почався стрім. Тому що тіньовий бан дуже погана штука. Все, всім Я? Ты ж моєго, сыночка, не отправила перегляду. говорю у меня конечно, муж вас нравится. там вылезает. а муж нас вылезает. а он что э, как это правильно вы**ает? он что получается убийца, да конечно и ты рада этому конечно и ты ты радуешься тому что он убивает украинских людей женщин детей конечно О, ты не пробовала к психиатру обратиться мне кажется это очень странно а ты насколько ты ненавижу Конечно. народ? Конечно. Ух ты, я Мое тронули. Вижу. Я за свою. Ваша ты... Что Украина ваша тронула? Что Украина ваша тронула? Сына моего тронула. Когда? В 2022 году. Так российские войска зашли на территорию Украины в 2014 году, а в 2022 ваш сыночек, наверное, перешел границу Украины, правильно? незаконно поэтому его и или наверное я не знаю ранили что с ним случилось да? mm -hmm. что с ним случилось что с сыном это случилось? это не, должен... не должно никого ну, вы же сказали что украинцы тронули вашего сына и все дальше. да и... а что ваш сын делал на территории украины жил мирно со своей семьей в 2022 году? Ну. Да. А как, как вы в Сибири? А что ваш сын делал в Украине? Женился на Украинке. Ага. А где он жил? В каком городе? Донбасс. Донбасс. Так это ж ваши российские солдаты зашли на Донецкую область. В четырнадцатом году. Вы мне сейчас вот за это будете разговаривать, расслаблять. Вы же говорите, что я же пытаюсь разобраться, что с вашим сыном случилось. Я же говорю, российские солдаты... Они надо разбираться. Они надо разбираться. То есть вы обвиняете... Это все я пытаюсь понять. То есть вы обвиняете Украину в том, что делали российские солдаты с вашим сыном? Я что-то не понял. Я никого не обвиняю. Хорошо. Что делает ваш муж на территории Украины? Просто мой мальчик пошел отдыхать в кафе. Его там запинали. Кто и, запинал? И что? Кто запинал? Украина. Украина? Да. Прям вся и страна собралась дальше? и пинала вашего мальчика. Вы вы вообще. Я о пытаюсь чем понять, можете, ну в чем проблема? Да. Что произошло? Он жил и жил. Где? В Донецке а он жизнь... жил. Да. Да. А его жизни лишь. Кто? За что? Я а не хочу об этом разговаривать. Ну ладно, земля стекловатае вашему мужу. Ух, какая моротно. И, ну, его наша. Э... Блин, э... я не знаю, как это правильно сказать. Російські жінки вони ще гірші і ще агресивніші за російських чоловіків. Ну, типу, оці всі пропадони або просто там росіянські люди е ну, чоловіки. так? Вони якось питаються стримуватись, а ця каже так, мій чоловік вас там вбиває, і я радію цьому. Привіт! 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 девчоночки вы откуда я из украины город кривой рог я вижу какой город а это в бурятии нет Перепрошую. Я. Ну, що таке? У мене сьогодні істерика, можна, ну, нормальний настрій, плюс-мінус, що вони всі тікають. Я тільки шутку придумала, тільки придумала жарт про огірок і цю ледю. на Павло. 200%, дякую, Бубочко. Блін, я тільки жарт придумала. Знаєте що, знаєте що? Я вам розкажу. У мене в подружки є е, слимаки. Ну, вона домашні тварини, здорові такі. Я ось нещодавно побачила, як вона їх годує. Я ніколи не бачила, у мене кіцький і собака. Ну, колись був хом'ячок, царство небесне там. А, а, а оці слимаки, ну, улітки. Вона бере отак, вона огірок так порізала, ну, свіженький, все. І бере, і кожного слимачка отак, і отак тикає в цей огірок. Ну, типа, це так їх треба годувати. А я кажу, що ти робиш таке? Вона каже, ну все нормально. Дякую, равлики. Вона каже, ну вони так їдять, все нормально. Я, я потім, усі, коли в мами була на городі, ну там траву сапала, я знайшла диких равликів, ну вони там сидять під <хи> мене розпирає. Ну і що? Вони такі здорові там повзають. Я взяла, кожного посадила на листочок. А що, огірка нема, думаю, теж тваринка, треба хай їсть, бо вони там сиділи в грязі. <хи> О! Коротше, оце я арнула. А ці втекли. Жаль. <ривіт> Привіт. <ривіт> Привіт. Іване, дякую за донат. Номер карти на Пікап. Олексій, я воно зверху Костя закріпив. Тільки Костя ти ж там виправ не ОМБР, а ОТБР. Окрема танкова бригада розвідка. Трохи. Перепну. ну... ОТБР. Ух ти! Ух ты! Красот. О, красот. Куда ви? Ну куда? Бл. Вы откуда? відкуда? откуда? В Камчатке. Далековато. Я из Украины крил. Я знаю, вижу. Ой. Как там на Камчатке? Как там на Камчатке? Да нормально. Сейчас уже 5 утра почти. Что что не спите? Что ж вы не спите? Не знаю, я не хочу сейчас спать. Mm -hmm. Понятно. Понятно. Что-то слышали про российскую что слышали про войну? Российскую. Про, про что? Российско-украинскую войну. российско-украинскую войну. Конечно, слышал. Как вы к ней относитесь? Как вы к ней относитесь? Э -э к ну я хочу, ну, чтобы был мир, если честно. Ага. Как вы думаете, как можно как достигнуть? Как вы думаете, мира? как можно достигнуть? Что? Как можно достигнуть мира? Как можно достигнуть мира? Не знаю даже. Как вы думаете? Как вы думаете, если российская армия, если российская армия уйдет с территории Украины? Уйдет с территории Украины. Война закончится? Война закончится. Ой, не знаю даже. Ну, мы вы же на вас не нападаем. Мы же на вас не нападаем. Ой. Территорию границы, Территорию Российской границы... Федерации мы не пересекали. Мы не пересекали. Не, ну, если честно, извините меня, конечно, за это. Но когда я был в Белгороде, ну, 40 километров, что ли, там летают ракеты. И сейчас там когда бомбёжка. вы там были? Ой, это было летом, в прошлом году. Угу. А сейчас... Угу. А сейчас там это. Толдошка. Когда начали ее Когда начали ее 30 декабря. 30 декабря. 30 декабря. 24... 23, -го 24... -го года. 23 -го года. Да. А российская армия а перешла к армии. Перепад... Когда? Когда? Не знаю. Ну, да. если полномасштабно, то если полномасштабно, 24 то... февраля. 22 -го года. 22 -го года. А. Не, не 25, а 24 там, помню. 24-го, я же сказал, 24-го. 24 Вы сказали 25-го. Ну, может, оговорился. Может, оговорился. Ну, может, да. Так, Украина не может защищаться? Украина не может Не знаю. То есть мы должны сложить оружие, должны сложить оружие и, чтобы, мы стали все Российской Федерацией? Ну, Не знаю даже. Ну причина-то. Ну причина-то того, что белых. Того что. Белых. То, что Украину Да. Потому что из Белгорода. Потому что из Белгорода. РСЗО Град, РСЗО Град, там, С400, С300, они все стреляют по Харькову. Чтобы в Харьков не стреляли, мы стреляем по этим ракетным установкам. Харьков обстреливается с 24 февраля 2022 года. 22 -го года. Каждый, года. День. Каждый день. Mm. От Северной Салтовки от уже северной почти северной ничего Салтовки не осталось. Ну от, не осталось. ну, от ближайшей, от ближайшей территории, от ближайшего спального там района, самого большого в Харькове, уже одни руины. И, ну, это почти mm -hmm. два года мы его бомбили, а потом только года мы уже начали и вам отвечать. Ну. Но... Ладно, давайте. Наверное, спать пойду уже. Сейчас у меня пух... Вы, гордитесь Вы гордитесь своей армией? Вы гордитесь свои армии. Да. Да. Как дела у вас? Да, ничего, плюс-минус. Как у вас дела? Да вот тоже, даже, устаём mm -hmm. ну, по да, устаем немножко. Кто у вас походу? Жарко. Да. У нас да. тоже очень -то, жарко. Сегодня, слава богу, дождик прошелся. Да, у нас тоже. Вы откуда? Кузбас. Угу. Кривой Рог, Украина. А... Да, Кемерово. откуда вы? Украина, Кривой Рог. Кривбас. что? У вас Кузбас, у меня Кривбас. А, да, но... Криворожский бассейн. Да. <свист> <свист> а, ну, понятно. У вас татуировки красивые. Что? Татуировки красивые. А, да, спасибо. Хотела бы сказать сама сделала, но нет. <свист> Заплатила. Что такие? Что такие? Я что даремно посмехалась а? с Кузбасса. Куда ты, моя зирочка, втекла? Здравствуйте. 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 Вы откуда? Hello, Hello my friends. О, ну, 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 ну. I'm not your friends. Украина кривой рок. Вы откуда? У вас нет друзей? Нет, вы сказали привет э, Раз. друг, типа, привет подруга. Я говорю, я не ваша а? подруга. Связь не Ну, Ты прям, прям как-то жесткая. жесткая. Я не ваша подруга, это факт. Ты прям как как-то жесткая. Ну переживешь. Ты Два равлыка. Привет. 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 Откуда вы такие красивые? Суфы. Угу. Украина кривой рок. О чем поговорим. О чем угодно. Ну, а вы тут о чем разговариваете? В основном? Да, мы только О чем хотели бы. Да, не знаю, мы просто зашли посмотреть, что тут как тут. Угу. Вы весь мир поставили. Да, да. Угу, ясно. Как к войне ну, относитесь? Что, что? Никак. Что? К войне? войне? К войне? Никак. Пока Нет. нас не касается. Но, что? Не считаете Нет. ли вы, что война это плохо? Война это всегда плохо. Да. Но как я поняла? К Российско-украинской войне вы относитесь никак, пока она не коснется вас. Ну да. Но она уже нас коснулась. Санкции? А, Какие санкции, папа? А, папа. Папа воюет. И воевал. Воевал. А что а с папой? <соценно> Сейчас дома. Н Особный. В отпуске? Нет. Контракт закончился, Илишо? Нет, просто отвоевал своего. Да. Угу. Ясно. Э, ваш папа? Мой. Угу. Поняла. Да. Э, а а за, за что? А за, за... Что, а за да. что шел воевать, папа ваш? За родину. Какую? ваша да. родина это Уфа. Ну за Россию. Ну а че он шел в Украину? Воевать. За Россию. Е... е. Куди? Куди курочки втекли? Равлики? А я б їх так. А вони втекли. А я не встигла. Ти подивися. Якась там, якусь там родину знайшли вони на території України, у отой е, папа. Десь, там, десь у нас тут якась там уфа да, знаходиться. Мені цікаво, він е, вже пазл чи ще ні.